Витамины. Витамины. Какие как там вещества? Я сейчас не Что, утро, что, что, что может это? повлиять в случае попадания в огонь? Да, ничего. Ну какие-то могут быть реактивы какие-то. Нет, как нет. Специальные травы, муравы. Травы. Все, все это. Потому что я лично составом рисковать не могу. Я должен знать, что здесь находится.

какая-то еще какая-то улица там где дым валит вот туда едет ага. Ну хорошо, Ир, давай, я сейчас буду уже дальше работать. 17 июля в 19 часов 38 минут на оперативный пульт оперативно-координационного центра главного управления Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям в Одесской области поступило сообщение о возгорании в складском помещении по адресу улица Промышленная, 34К. По прибытию подразделения было установлено, что горит открытый и закрытый склад на общей площади 400 метров квадратных была организована подача огнетушащих средств в очах пожара. Сложность тушения пожара заключалась в том, что объект был практически отрезан от центральных улиц, перекрыт металлическими заборами, воротами, бетонными плитами. Подразделения несколько минут искали подъезды, пути подъездов к месту возгорания. Хотя возгорание было видно еще с центра города. По густому темному дыму. Ближайший э, водоем на 100 метров кубических да, может, оказался пустым. Э, подразделения работали по повышенному номеру вызова, пожар номер 2. Всего было привлечено 6 единиц основной и 4 единицы специальной пожарной техники. Так как на территории э, находились э, медикаменты неустановленного образца, э, а также монтажная пена, Сложность тушения пожара также заключалась в том, что тушение сопровождалось периодическими взрывами данной пены. Также создалась угроза работы личного состава. Личный состав работал в средствах защиты органов зрения и дыхания. Данный объект не обеспечен водоисточниками противопожарного водоснабжения. Подвоз воды был организован с расстояния около трех километров. В настоящий момент пожар находится в стадии локализации. Организован, на месте пожара организован подвоз воды, так как проложить магистральные линии через заборы предприятий, заборы здания, а также загроможденность нет возможности. Во время тушения пожара никто не пострадал, жертв также нет. Причина пожара в настоящий момент устанавливается оперативно-следственными мероприятиями. Старший помощник начальника дежурной смены оперативно-координационного центра главного управления государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям подполковник службы гражданской защиты Крицкий Александр.